канале PMTV, и с вами ведущий Рустам Адильберим, Турдиева Мавлюда, и сегодняшняя наша тема – проблемы молодежи. Здравствуйте, с вами репортер Манафа Малика. Наверное, потому, что у сегодняшней молодежи не так сильно развито чувство ответственности. Или оно еще не сильно укоренилось в молодых людях. Когда тебе 18 лет, то кажется, что вся жизнь впереди. И если сделаешь какие-либо ошибки, впереди много времени, чтобы их исправить. Сегодня мы узнаем мнение по этому поводу. В чем заключается главная проблема нашей молодежи? Главная проблема нашей молодежи – это в эгоизме каждого студента или там, молодого человека или девушки. Каждый студент думает только о себе. Они не хотят работать в общественных работах или помогать кому-то, сделать свою жизнь интереснее. Они все думают, что все им должны. А хотя, ребята, нет, дело не в ком-то, а в самих себе. По мне так, главная проблема нашей молодежи заключается в противоречии своих желаний. Поскольку наша молодежь не хочет работать, но хочет иметь много денег, поэтому они залипают в интернетах всякие вот Олимп, 1xbet или еще что-то, в надежде, что это принесет им какую-то прибыль. На самом деле, по-моему, для того, чтобы достичь хороших результатов, быть богатым в наше время, не только духовно, но и материально, нужно больше трудиться. А наша молодежь не хочет этого признавать. Қазақ балаларының ең басты мәселесі ол әрине ғаламторға зависимость. Нет, главная проблема нашей молодежи – это зависимость от интернета. Мы перестали читать книгу, из-за этого портится наш язык, казахский язык. Из-за этого у нас поменялось весь социум, вообще характер всех молодежи. Мы перестали уважать родителей, перестали уважать старших, перестали вообще уважать маленьких детей. То есть не уважать, а комфорт көрсету это. Помогать. Да, помогать маленьким детям, меньшим поколениям взять. Нету стремления, нету саморазвития этого. Инициатив тоже просто нет. Потому что еще? Все, наверное, скорее всего. Самая первая проблема нашей молодежи, я думаю, что они не умеют контролировать себя перед родителями. То есть это как? Это, например, скажем, дети 14-15 лет ссорятся, матерят своих родителей. Это, думаю, неправильно. И то, что курят, то, что пьют, употребляют всякую траву, всякие наркотики всякие. Они, то есть, думают, что это хорошо, они не думают, что это временный, грубо говоря, кайф, и что это в будущем или наоборот боком обернется. Проблема молодежи в том, что она имеет свои какие-либо цели и планы действия на свою жизнь, что противоречит некоторым нормам общественной морали, и этим самым она и выделяется, и, к сожалению, выбивается из общей массы. Поэтому у нее есть много проблем взаимодействия друг с другом, так как они все очень самонадеянные и эгоистичны. Но в целом наша молодежь очень такие забыл это слово такое, прогрессивная. Проблема нашей молодежи заключается в осознании, то есть в отсутствии сознания своего предназначения, самое главное. Потому что, насколько я знаю, вот на сегодняшний момент молодежь, она изменилась кардинально. Вот последние 5 лет взять, то есть очень много положительных моментов, то есть взяла молодежь на себя. То есть что касается нанотехнологий, вообще развития, молодежь более продвинута стала, да. Но с другой стороны, очень большой минус в плане сознания, в плане воспитания, это все падает. То есть присутствует отсутствие морали, понимаете? То есть вот это влияние Запада, влияние Европы, влияние, как вот недавно затрагивали тему, это корейская поп-культура. Я против нее ничего не имею, потому что ее создали специально они сами для себя. Просто так получилось, что она вышла за рамки. И сейчас весь мир болеет этой культурой, правильно же, да? Вот. Буквально недавно я был свидетелем того, что
молодежь, то есть перестала, то есть большинство молодежи перестали, грубо говоря, уважать старшее поколение. Это вот не только пожилых людей, то есть сейчас у молодежи у многих понятие, что даже элементарно уступать место или пропускать, это нужно обязательно человек, чтобы был в преклонном возрасте, 70 и старше. То есть такого понятия, как старше на 10, на 5, на 15, на 20 лет у них нету. То есть парень или девушка заходит, садятся в общественный транспорт, заходит женщина, пожилая, с тяжелыми сумками или с детьми заходит, или в положении женщины, то есть будущая мать. Либо заходит мужчина средних лет. То есть раньше как бы молодежь, парень, либо девушка, они делали вид, как будто спят, а сейчас, то есть наглым образом смотрят. Ничего, что так говорю, да? Смотрят на человека, видя, что ему тяжело, или, допустим, может быть, даже этого не осознают, они продолжают сидеть дальше. Вот. Начнем с этого хотя бы. Далее, молодежь более открыто стали показывать свои эмоции. То есть эмоции надо чуть сдерживать, потому что эмоции — это обман. Человек не должен на эмоции акцентировать внимание. Он должен думать холодной головой, понимаете? На эмоциях, если человек будет действовать, он, грубо говоря, наломает дров. Потому что многие преступления, многие плохие вещи, то есть причины распад семей, разводы и так далее, различные убийства, то есть преступления против личности, преступления против собственности, против здоровья граждан происходят на эмоциях. А это все влияет, конечно, на общее развитие и воспитание. Как правило, это происходит либо в состоянии аффекта, состояние, когда человек начинает злиться из-за чего-то, из-за мелочи, либо в состоянии алкогольного, наркотического, либо еще какого-либо психотропного влияния.